Здорово, народ! Вы обратите внимание вообще на цены? Откуда вообще такие цены берутся? Серьезно? Мы живем в самой богатой ресурсами стране, но тем не менее мы живем как бомжи. Но смысл этого видоса в другом, в следующем. Тут, короче, ветерок опять ночью подул такой, человечачий. И смотрите, остановку общественного транспорта просто опрокинула, перевернула. Охренеть. Охренеть. Очередной неждан.